Всем привет! Сегодня мы поговорим о том, кого же принимает Ирландия, на каких условиях в сентябре 2024 года. Я думаю, эта информация будет полезна и еще в октябре, в ноябре. Серьезных изменений пока не предвидится, и эта информация будет очень полезна тем, кто приезжает в Ирландию впервые. Что он получит, какие нужно доказательства, да, для того, чтобы получить временную защиту, и какое обеспечение ему предоставит Ирландия на сентябрь 2024 года. Следующая категория — это те люди, которые хотят поменять страну, то есть жили в Германии, хотим переехать в Ирландию. Предоставит ли Ирландия временную защиту таким гражданам, таким беженцам? Дальше я все это расскажу. Также есть такая категория, которые уехали, но не закрыли свою защиту, то есть свой желтый лист они оставили у себя, и вот они уехали, например, там год назад, и теперь хотят вернуться. Предоставит ли им Ирландия временную защиту? Следующие люди — это которые закрыли защиту, то есть отдали свой желтый лист и переехали в другую страну, либо вернулись в Украину, и то же самое прошло там полгода, год, и теперь они хотят обратно вернуться в Ирландию. Таким людям предоставят, да, защиту, либо нет. Вот про все вот эти категории мы дальше поговорим. Это очень актуальная информация. Я ее собрал, я узнал ее из первоисточника. То есть делитесь этим видео своими друзьями, близкими, которые хотят приехать в Ирландию, чтобы они были в курсе, да, и они понимали, к какой категории они принадлежат, и пустят их, на каких условиях, какие нужны доказательства. О всем этом мы поговорим дальше. А вы подписывайтесь на канал, ставьте лайк, оставляйте комментарии. Если есть ко мне вопросы, задавайте их в социальных сетях. Ссылочки на них будут в описании к этому видео, на мой инстаграм, тикток и на мой телеграм-канал. Не стесняйтесь. Также вы можете поддержать мой канал, став моим спонсором. Для спонсоров я снимаю специальные закрытые ролики, которые видят только они. И плюс есть закрытый чат, где я конкретно помогаю людям решать те или иные вопросы. А мы продолжаем дальше. Первая категория — это те люди, которые приезжают в Ирландию впервые, да, они едут в первый раз и именно едут с территории Украины. Что им нужно предоставить, да, в Сити-Весте, то есть вы приезжаете в Дублин, например, я буду отталкиваться от Дублина, едете в Сити-Весте, и вам главное, что нужно предоставить, это то, что вы находились на территории Украины до полномасштабного вторжения, а лучше подтверждение не прям там, да, 20 февраля, там, 15, а лучше за 2 месяца до войны. То есть, если вы предоставите, что у вас есть выписки с банков, там, за коммунальные услуги, скуплялись, возможно, в АТБ, снимали наличку в банкомате, и у вас есть распечатка в онлайн-банкинге, то есть Монобанк, Приватбанк, у всех, я думаю, есть эти приложения, то вы просто показываете офицеру миграционному, там есть переводчик, который поможет вам все это организовать и подтвердит то, что вы, правда, были на территории Украины, там, например, за месяц до войны. Все, это самое твердое доказательство того, что вы находились там, и это гарантия 99%, что вам дадут защиту. То есть имейте в виду, что если вы едете сейчас с территории Украины в Ирландию, то есть, например, выехали в сентябре, в октябре 2024 года, главным подтверждением, которое пропускает, которое выдаст вам, да, надежду на то, что вам предоставит Ирландия временную защиту, это ваши банковские выписки, и желательно могут запросить аж за 2 месяца до начала войны. То есть бывает так. То есть самое актуальное, это если вы покажете их аж за 2 месяца, и люди будут понимать, что вы жили, платили и по-настоящему находились в Украине. Это главное доказательство и главный момент, чтобы получить эту временную защиту. Это первая категория, да, тех людей, которые приезжают в Ирландию впервые. То есть вы с нуля приехали и никогда здесь не были. Следующая категория, да, это те, которые хотят поменять страну. То есть вы уже жили, например, в Германии, как я сказал, либо там в Италии, в Испании. Теперь вы хотите поменять свое место проживания, да. Вам главным условием является это закрыть, конечно же, закрыть свою защиту в Испании, в Италии, в Германии, в Норвегии, неважно, где вы находитесь, да, в Австрии. Закрываете, прилетаете в Дублин, также отправляйтесь в Сити Вест и также показывайте доказательства того,
в первую очередь у вас спросят, была ли у вас защита, вы скажете, да, там, понятное дело. Но второе, что вас спросят, были ли вы до войны, до полномасштабного вторжения, да, на территории Украины, то есть проживали ли вы. Вот это главное условие. Если вы это докажете, то тоже это большая вероятность, 99%, что он предоставит повторно защиту. Таких кейсов очень много, но обратно же всегда нужно иметь деньги на билет обратно. Потому что это не стопроцентно, да, не 100%. Каждый кейс здесь индивидуален, то есть всех рассматривают как не общую единицу, а как индивидуального человека. У каждого своя история, и каждый офицер может увидеть какой-то подвох в какой-то информации, в каком-то недоверии и может сделать вам отказ. Так что вы должны иметь при себе обязательно деньги на обратный билет. Следующая категория, да, это те, которые были уже в Ирландии, но потом по какой-то причине уехали. Вот они просто взяли, уехали и не закрыли свою защиту. То есть они уехали с желтым листом, например, и уже год их нету в Ирландии. Через год они прилетают, и вот вопрос, да, дадут ли им защиту. При этом у них желтый лист есть на руках. Как многие утверждали, там в течение 9 месяцев типа закрывается защита автоматически. Ничего подобного, вы можете приезжать, если вы приедете с этим желтым листом, потому что у него нет пока срока, как говорится, давности, он бессрочный, то есть, ну, понятное дело, он до конца временной защиты, она уже продлена в Евросоюзе до 26 года, до марта, и вот по факту он работает до марта 26 года. То есть, если вы уехали даже, и потом через год приехали до 26 года, да, до марта, то вас примут, вас обязаны принять, потому что желтый лист это главная бумага, которая предоставляет вам что? Правильно, временную защиту. То есть вас обязаны пустить на территорию Ирландии. Вас не могут просто вам отказать, потому что у вас уже есть защита. Эту категорию граждан мы тоже обсудили. Не бойтесь, если у вас лист остался, приезжайте, Ирландия вам предоставит обратно защиту. Следующая категория это те, которые закрыли защиту полностью. То есть они потом отдали свой желтый лист, да, отправили его по почте, либо отдали в City West, то есть написали заявление, и их защиту закрыли. Они это сделали для того, чтобы получить защиту, да, в другой стране, либо вообще уехать в Украину. То есть, ну, по тем или иным причинам они так сделали. И вот эту категорию граждан, как примет, да, Ирландия, выдаст ли она им временную защиту обратно. Как, ну, по практике, да, по тому, что мне сказали, сообщили, да, дадут, если у вас больше нету нигде защиты, и вы закрыли вот эту защиту, то вы приезжаете, и с большой вероятностью, что вам дадут повторно защиту. То есть с большой вероятностью вам дадут защиту. Обратно же, еще раз повторяю, все меняется, конечно же. Главное, имейте какие-то деньги для существования, потому что если вы откажут, да, в защите, то нужно будет за себя платить самому. Вам ничего государство не предоставит. Что же, да, сейчас предоставляет вообще Ирландия беженцам, да, из Украины? Вы приезжаете, и вот неважно, в какую категорию вы, да, входили, вам дали защиту, дали желтый лист, все хорошо. Что вам предоставит Ирландия в сентябре 2024 года? Она предоставит вам жилье на 90 дней в лагере, да, то есть в лагере с полным пансионом, это когда у вас трехразовое питание, то есть у вас там есть какие-то медики, то есть вы полностью обеспечены от государства. И плюс вы получаете 38 евро 80 центов в неделю. Вот такие теперь выплаты для новоприбывших беженцев из Украины. Но обратно же, все, кто уже тоже там был, там, например, сейчас человек напишет, ну а я вот желтым листом вернулся, я тоже уже подпадаю под новые правила? Да, конечно, потому что бесплатно вас уже никто не вернет на то место, где вы жили. Вы тоже попадаете в распределительный центр, вот этот пансион, да, в этот лагерь, и будете получать 38 евро 80 центов. Задаете вопрос, а как можно, да, перейти на другие выплаты, на повышенные? Это только если вы найдете сами себе жилье, будете снимать их за свой счет, и если вы найдете жилье по программе ARP, тогда вы сможете податься на выплату JobSeeker, да, ну, либо на какую-то другую, какую вы претендуете. И если ваша заявка будет одобрена, то вам тогда будет начисляться на одного взрослого 235 евро.
обратно же, это либо ARP, либо сами вы жилье снимаете, рент за свои деньги. Все остальное это лагеря, это все считается распределение от государства. Это временное жилье от государства. Это значит пониженные выплаты 38 евро 80 центов на взрослого в неделю. Что еще? Также всем автоматически даются разрешения на работу, то есть выдается PPS. Это тоже очень важно. То есть вы даже находясь в лагере можете искать себе работу. Это очень важный плюс, который дается украинским беженцам в Ирландии. Например, тем же международникам дается такой шанс только после полугода, а то и больше. Пока рассматривают их дело, они не могут работать, они не могут ничего делать, они просто сидят и ждут с моря погоды, да, в своем этом лагере. А украинцам сразу буквально за неделю оформляют все документы, все официально, и вы уже можете искать себе работу. Это главное преимущество, которое есть у украинцев сейчас в Ирландии по факту. Это ARP и разрешение на работу. Так, давайте и последняя категория, которую я не сказал, это те украинцы, которые были на момент начала полномасштабной войны на территории Евросоюза, либо на территории других стран, то есть были там, либо, не знаю, жили, да, либо работали, то есть по рабочим контрактам и так далее. Вот с этими людьми у них самая сложная ситуация, потому что они, да, там, например, он находился в Польше, по контракту, по визе рабочей и работал, да, до начала войны. Ну и потом война началась, он также работал в Польше, продлевал, например, там эту же визу, да, рабочую, и потом что-то решил поменять место, и с Польши он едет куда? В Ирландию. Вот таким людям у них шанс 50 на 50 в прямом смысле. Если он хорошо расскажет историю, да, предоставит какие-то доказательства, как-то что-то расскажет нереально, возможно, ему дадут временную защиту. То есть, но вероятность очень мала. Вот у этой категории прям вообще. Им массово отказывают. И потом, конечно, печальная обстановка, когда человек приезжает и говорит, что у него еще нет денег, да, на обратный билет. Ну, человеку в прямом смысле он может остаться на улице, максимум дают спальный мешок, палатку, и это не то, что я нагнетаю. Вот этой категории я не рекомендую, да, играться с судьбой. Также еще я назвал тех, кто меняет страну, им могут дать, да, но обратно же, вот, например, тем людям, которые приезжают из Канады, многим не давали защиту, потому что там вот эта вот виза, да, КУЭТ, она выдается же на большое время, там, вроде бы на 3 года или на 5, я точно не знаю. И когда офицер открывает, он говорит, так у вас же виза есть, у вас, получается, вы в безопасной стране, вы можете обратно вернуться в Канаду в безопасность. Зачем вам Ирландия? Обоснуйте, для чего вам нужна Ирландия. Что в Ирландии лучше, да, чем в Канаде. То есть и люди, конечно, теряются, потому что офицеры сейчас не церемонятся, они задают серьезные вопросы. Для чего вы приехали, да, в Ирландию? Зачем вы меняете страну по защите? Что было там не так в Чехии, например, да, либо в Болгарии, не знаю, Молдове и так далее? Что с этими странами не так? То есть они хотят выявить тех людей, да, которые приезжают по экономическим, в прямом смысле, причинам. То есть они не бегут уже от войны, в безопасное место. Как можно убежать, например, с той же Польши? Польша полностью безопасна, безопасней некуда. Наших там столько, некоторые города просто превратились в такую маленькую Украину. Откуда ты бежишь? Объясни, пожалуйста, друг. Ну вот такие вот вопросы, конечно, если вам задают, значит уже офицер вам не очень, да, доверяет и видит, что вы приехали не от того, что вам нужна безопасность, а по другим каким-то, да, причинам. Так что имейте в виду, категория граждан, которые были до войны на заработках в Европе, либо по другим каким-то делам, да, и остались там жить, и те, которые меняют страны. К вам, конечно, будет максимальное количество вопросов. Те, которые едут впервые в Ирландию, у которых есть доказательства, что они были на территории Украины, и те, которые даже уезжали с Ирландии, закрывали защиту, которые не закрывали защиту, они уже, как бы сказать, априори свои, потому что они уже доказали один раз, что они были, да, то есть они подходят под эти условия. То есть им легче. А тем людям придется объясняться, почему вы вначале взяли защиту в одной стране, почему теперь хотите в другой, а другим, тем, которые были на территории Евросоюза,
Почему вы меняете одну безопасную страну на другую, вы вообще были, да, все время в безопасности, от чего вам бежать? То есть такие вопросы возможны. Имейте в виду, что все, что я сказал, оно может измениться, но в принципе вот за последние сколько времени ничего не менялось. Стандартные вопросы и главное доказательство это обратно же онлайн-банкинг, который все предоставляют в большинстве случаев. Это онлайн-банкинг. Все. Я оставлю ссылочку вот на такой вот ресурс в описании, где вы сможете полностью ознакомиться о всем о том, что Ирландия сейчас предоставляет украинским беженцам, да, на сентябрь 2024 года. Это социальная поддержка украинских беженцев, да, поддержка украинцев в Ирландии, выплаты и размещение беженцев, прибытие в Ирландию из Украины, там полностью рассказываются, какие документы, что нужно с тобой иметь, да, и полностью вся информация о директиве о временной защите, как она работает, почему и как, да. И главное условие, конечно, Ирландия сейчас пускает только тех украинцев, у которых биометрический паспорт. Запоминаем, если у вас не биометрический паспорт, либо он просрочен, все, проход в Ирландию уже закрыт. С этого лета, если не ошибаюсь, с июля 2024 года Ирландия пускает только на территорию, свою территорию тех украинских беженцев, у которых действительный именно биометрический загранпаспорт. Так что вот такие вот дела. Приезжайте в Ирландию лучше с документами, потому что здесь огромные очередя в посольство и очень трудно, да, получить либо оформить здесь документы. Мы ездили, например, в Краков, в Польшу, в ДП документы, чтобы моему сыну оформить новый паспорт. И мы вовремя успели, потому что потом буквально через 4 месяца ввели вот эти правила, что нельзя прилететь, да, с просроченным паспортом. А мы летали еще с просроченным паспортом моего сына. То есть туда-обратно, он был у него просроченный, но его фотография была вклеена в паспорт моей жены. То есть как-то так. Вот такие вот, такая вот новостная повестка, вот такие вот сейчас правила, вот такие вот условия предоставляет Ирландия. Еще раз повторяю, на сентябрь 2024 года, я думаю, еще эти правила не будут меняться еще как минимум до Крисмаса, до Нового года. Всем добра, позитива, мирного неба, всегда на связи.